Морґен, ми з тобою продовжуємо прокидатись. Якщо з самого утра хочеться антистрес і чудес, тоді дивися уважно. Тому що зараз на цьому дивані в нашій студії Тан-тан-тан-тан-тан, тантантата регінатодоренка. Рік добрий в зараз... мене На тебе рефлекс собаки Павлова. <сум> ну, тому що я коли бачу тебе раніше, скільки разів ми пересікались за кулісами, одразу мені треба було вибігати на селю, казати Зустрічайте! Група Рія! О! Тепер це вже в минулому. Ну, это хорошо. Юшкинко, что, что сталося? Прошло Чому... столько лет уже. Чему ты вырешила, что это правда? Друзья, сейчас поясню. Понятно. Но выясняется, Регина заложила гурт Реал. Ой, теперь будет сольную спивачку. Кто чего насолил? Кто с кем поссорился? Чему ты вырешила? Ничего такого страшного. Вот Наташа Гелевская буквально недавно осветлила в своем блоге, что наши контракты закрыты. Заканчивается, Все со временем заканчивается. То есть все хорошо. Прошло целых практически пять с половиной лет. Я уже достаточно много отработала в группе. Много ей отдала. Мне много отдали. Получила прекрасный колоссальный опыт, за что очень благодарна людям, которые окружали меня все это время. Просто нужно идти уже дальше, что-то делать дальше. Ну, слушай, далее просто э, Наталка вам и занималась. А так, с початку группу заложила Алиса. Вы, навпаки, мне показалось, сплочились еще больше. У вас появились новые песни, новые костюмы. У вас появился новый продюсер Ольга Навродская, так? Да. Вы подписали контракт, и была даже светская пресс-конференция, на которой сказали, что у нас... Ну, ну то -то новый этап совсем. Я думала, что вы будете покорять другой рынок. А почему а ты в целом решила ну, все, Группа мы. всегда терпит претерпаться. Во-первых, возможно, в группе сейчас будет новый этап, что очень хорошо для девчонок, для участниц, для продюсеров, в принципе, да, для концертов, для новых каких-то впечатлений. И у меня будет новый этап. Я очень его жду, очень надеюсь, что готовлюсь к этой сольной карьере. И тем более, что это не ну группа это же не, одно, не то не то а, не одно чем я занималась я еще помимо этого писала тексты для разных артистов э, песни ну, песни так я знаю что и софия ротару О, и, песне, это моя, и николай моя гордость и софия ротару сейчас моя гордость я знаю что она на русском радио занимается с первой позиции с нашей а и как с... Песни? песни прости называется прости, мы написали написал? я с да сам привет доброе утро да. <laughs> да. слухай давайте про про таба действительно про то что в, тебе в жизни ты засмагла я белая как молоко потому что ты была за кордоном я знаю что знімалася в шоу, путешествовала по всему земному шару и много чего бачила. Что это за программа? Что ты там делаешь? И где ты побывала? Ну, наверное, уже всем понятно, что я и Коля Серга, участники программы «Орел и Решка, в котором мы участвуем, путешествуем по миру, показываем людям, как хорошо можно отдохнуть на 100 долларов или золотой карточкой. Это всем известно же. Скажи мне, будь Я как краина наиближе ты побратила? Да, да ты выпала в осадок. Ой, обожаю, теперь обожаю Австралию и Сейшелы. Да, Это два самых прекрасных государства, в которых мне бы, наверное, хотелось жить иногда. Или иметь домик свой в деревне в Австралии. Вот, спать с кенгуру где-то в парке. Я, Мария, правда, с меня... мужчиной красивым У меня была возможность, правда, потрогать кенгуру, пощупать. И причем не я первая, не моя была инициатива. А они подходят там прямо в Австралии, вот так вот, не ходят в руку. Ну, что-нибудь пожрать есть? Ну, что-нибудь есть? Да, ну, как бы, немножко все по-другому. Слушай, ну ты, я думаю, Цьому і тому, що ти пішла з групи Ріал О, Про що тепер буде співати Регіна, про платье під цвет волос? І... Про сумки, про тумки. Про, сум... про те, ну що ти хочеш? Посмотрим, посмотрим. Зараз ну, все в проєкції в проєкті, пока ми думаємо, пишемо, смотримо, знаходимо э, якісь референси. Поки сьогодні у мене буде перша фінасесія. Як ти будеш називатися? Так само Регина да, Тодоренко чи как придумаєш как свої А Зачем зачем далеко ходить? Сука, такий позитив від Регіни Тодоренко. Ні, Гутенмоден, я бажаю особисто тобі успіху. Нехай все складається, все збувається, і пускай чакра теж правильно відкривається. Ти залишайся mm. з нами. Попереду буде багато новин про шоу-бізнес, про артистів, про зірок. І в принципі, якщо ви з нами, то все буде добре.